Фотография – это замерший стук сердца. Красивая пара, стук сердца, любви, запечатанный в старинной мариупольской фотографии. Целая семья, которая, возможно, учит нас дружбе. Бравые гвардейцы, суровые, с трогательной надписью на обороте фотографии «На долгую память дорогой и любящей мамаши». Очень старинная фотография с матерью. Два брата, Даня и Ваня. Просто стук сердца вечности. Я вам сейчас покажу необыкновенную красоту. Мне отдали две вот такие вот старинные рамы. Они реально старинные. Я с ними ничего не буду делать, я их только вымою и глазурью покрою. А знаете для чего? Сейчас я вам покажу. Смотрите, мне нужно из вот этих фотографий сделать коллаж. Посмотрите, какая прелесть. С памятными надписями. Старинные-престаринные фотографии. Я уже, честно говоря, в предвкушении, как я буду это все делать. Как это будет красиво все смотреться. Целые семьи. Быт старинный. Это тоже будет в том же магазинчике, куда я делала предыдущую вывеску. Еще нужно вторую сделать вывеску, но мне нужна смена деятельности. Смотрите. Ой, пытаюсь навести. Мариуполь. Вот там вот внизу видно. Боже, и тут вот есть надпись Мариуполь. И вот это все, это будет просто очень красиво. Смотрите, какие фотографии. Вот из этого всего мне нужно будет сделать коллаж. Я их буду сажать, естественно, не на клей, на двухсторонний скотч. Декорировать. Смотрите, какая совсем старенькая фотография. Вот еще есть маленькая. Уже вырезали мне крагис. Я его затейпирую. Сделала вот разные вот такие вот раскладочки. Такую. Декупажем снова все это дело перенесу. И буду делать красоту. Думаю, это получится безумно красиво. Сейчас пока начну с подготовки основы и подготовки самих декупажных листов. Рамы шикарные. Я использую вот такую вот краску, акриловые краски. И первый слой я наношу кисточкой, потому что это своеобразная грунтовка. Вот он уже хоп, покрашен был буквально 3 минуты назад. Этот минуту назад. Вот этот еще чуть берется, а этот уже все. Видите? А второй слой я уже буду наносить тейпированием, чтобы он такой чуть-чуть шершавенький был. Ну, а тейпирую я половинкой обыкновенной губки. То есть набираю ее в краску, чуть снимаю и вот такими вот движениями наношу на всю плоскость, стараясь вбить краску по максимуму. Вот, чтобы была видна разница. Вот это уже протейпированное, а это еще только с первым слоем прогрунтованное. Ну все, обе основы готовы. Сейчас надо помыть губочку, она прекрасно отмывается. И главное сейчас не запустить сюда котов.
потому что они протейпируют все своими лапками моментально. Ну вот наши основы абсолютно высохли, прошло всего 20 минут. Они такие пупырчатые, я потом постараюсь на макросъемке показать. И если бы я дальше наносила декупаж на вазочку или на баночку, или на посуду, тарелочку, то я бы эти пупырчики все зашкурила. Но именно сейчас мне хочется эти пупырки оставить. Это будет достаточно прикольно так смотреться. Самое волнующее – это этап сборки. Примерка рамочек, примерка элементов. Пока еще абсолютно ничего не понятно, но будет очень здорово. А пока это художественный беспорядок. Этап сборки всегда немножко волнителен. И, тут еще разложено все не так, как надо, но не в этом дело. Так как тейп основы был такой ярко-белый, мне это не очень контрастировало. Затейпировать чем-то другим, Жоренька, не мешай, было бы не очень красиво. Мне хотелось сохранить вот эти вот края. Жорик. Поэтому я взяла восковые мелки, меленько их натерла и переносом вот этой пудры сделала, вот кусочек вам покажу, вот этого края. То есть такой элемент приглушенности и сохранения края. Вот я сделаю вот так, вот видно, да, что вот там, где лежат еще элемент часики, ярко-белый контраст, а там, где рамочка уже с кружевом, идет уже затонированное такое поле. И вот этот вариант мне понравился намного лучше. Жорик, не лезь! Не лезь! В общем, самое сложное – это компоновка, потому что нужно разместить какие-то элементы, сделать рамочки. Причем все это еще пойдет под стекло, поэтому все это нужно еще ужимать. В общем, я второй день все это закладываю, раскладываю, мне все это не нравится. Вот это я сфотографировала оборотную сторону вот этой фотографии. На память любящей моей мамаше. В общем, прикольная такая надпись. В общем, развлекаюсь как могу. Практически первая часть у меня закончена. Осталось это все поставить под стеклом. Вот так вот получилось. А в качестве утяжелителя у меня выступал вот такой старинный утюжок. Он весь обожженный. Это единственное, что мы смогли вытащить из нашей полностью сгоревшей квартиры. Теперь помогает мне. Фотографии – это стук сердца, запечатанной вечности. Чья-то улыбка, чья-то любовь, чья-то семья, чья-то мать. Просто запечатана вечность.